Вот разобрал короб. На разборку короба ушло, ну, минут 20. А все из-за того, что профиля, даже если посмотреть, они толком не были прикручены. Сверху, снизу я просто их снимал. К стене они на 2-3 самореза были прикручены. Не было изоляционного конвектора, и видите, какое закопчение прошло. А специалисты заказчики сказали, что это просто краска обгорает. Ну, такая просто краска, которая обгорает, приводит к очень жестоким последствиям. Вот. По стене только минерит, фольга. Вот они, швы, щели, точнее дырка в палец. Вот так будем это все переделывать, изолировать, конвектор и собирать по новому короб.